Короче, привіт всім! Привіт, Мартиненко! Е -е, зараз я вам розкажу, е -е, що вообще зараз я знімаю. Я зараз знімаю е -е, відеозвернення до Мартиненка. Взагалі, в чому суть цього відеозвернення? Е -е, в останньому своєму влозі Мартиненко е -е, сказав, що хоче дати шанс іншим е, блогерам, іншим початковим блогерам, ніби розвинути свій канал, показати себе якось е, в інтернеті. Я думал, что пора бы вам в моем видео поучаствовать и сделать что-то интересное. Когда-то давно дали мне шанс такой пробиться, стать популярней. А сейчас я думаю над тем, чтобы можно было просто брать кого-то из вас, зрителей, и давать вам какую-то популярность. Потому что, как я сейчас вижу, в данный момент, что всем нужно? Деньги, слава и секс. Это самое важное, что сейчас есть в жизни. Я мог бы придумывать какое-то задание, давать это задание вот конкретному человеку, которого, допустим, ну просто встречу на улице, либо при каком-то еще другом обстоятельстве просто встречу человека, я могу ему дать возможность сделать свою жизнь лучше с помощью популярности. Объясню правила. Я нахожу человека, даю ему задание чисто на камеру. До этого он не будет знать, что будет происходить, какое будет задание. И здесь уже выбор, все хорошо, он герой, или же он ничего не делает, и он просто лох. Все <гум> или ничего? Мартиненко, дай мне какие-то задания. Я готовый Я в натуре готовый Одно задание він же дал своему другу Льоші Багрееву. Там такие задания, короче, вообще жесткие. В общем, Леша будет первым моего проекта, так сказать. Леша подписал контракт с Мартынко, он все сказал да, значит, все. Я, я ему говорю любое задание. И мы это делаем. Так что сейчас будем брить голову Лёши на лыса. То есть не просто голову, а именно полностью Всё? всю голову. Все, да. И шейку. Тут у меня постоянно зарастает. Ну, шейка постоянно. там тоже. Резырник Алексей Багреев. Сука. Пиздец, Сиранхелия, блядь. Блядь, пизда. Пиздец. Давай туда добривай пух. Щекотно. Ай, блядь, да что? Да щекотно, Так, а что я сделаю? Да чуть-чуть же.. Да шо, я шикот... понял, но, блядь. Это да, сука. Терпи, блядь, щекотульки. Я знаю, что 80% кем на то, что... Він навіть не подивиться це відео, але 20, що може все-таки подивитися. Запам'ятайте мене таким, яким я зараз є. Бо якщо Мартиненко відповість і дасть мені завдання, то буде дуже жорстко. В наступному своєму влозі я покажу, що і як я буду писати до Мартиненка і ну, з цим відео і чи він мені взагалі відповість? Я буду показувати весь той процес в наступному влозі. Так що дивіться і не провтикайте. Все.